И всем привет! Сегодня я вам расскажу, как сделать прикольную пушку в Майнкрафте. Ну как пушка? Она стреляет вагонетками с динамитом. Да. И выглядит это таки очень даже прикольно. Сейчас же я покажу вам, как это сделать. Вот, сейчас загружается игра. Вот. Думаю, за 10 минут я уложусь, тем более там нет ничего такого сложного в этой вагонетке. Так. Вот. Делается она очень легко. Ну, сейчас я вам все покажу. Будем делать вот туда. Вот тут. Так, я уже даже немного забыл. Для этого нам понадобится вагонетка с динамитом. Энергорельсы. О, fucking shit. Так, вот они. Энергорельсы. И блок, и все. Больше нам ничего не понадобится. Ставим энергорельсы. Потом берем блок травы, ставим вот сюда. Я уже забыла, как это делать-то. Да, все, вспомнил. Теперь берем, ставим два любых блока, как нам нужно. Ну, я возьму вот так вот. И обязательно берем блок... берем блок красной пыли. И делаем все вот таким образом. Так, вот у нас получился вот такой прикол. Теперь ставим, вот сюда лестницу. Эту. Вот так, чтобы было. Потом, подождите, вот это нужно убрать. Сейчас. Вот сюда ставим лестницу. И ставим вот так вот, пока не будет нормальная картинка. Вот, у нас появилась картинка. Ну что же делать? Вагонетка не вылетает. Ответ прост. Ставим еще одну энергорельс, и вагонетка полетела. Смотрим, что будет дальше. У меня сейчас залагает комп из-за этого очень сильно. Вот что получилось. Эффект нереально круто. А если взлететь вверх... я не могу взлететь вверх. Я могу взлететь вверх. Вот, на обычных, если бы сейчас не лагал комп, то вы бы увидели, что было бы вот так. Здесь начинался бы крест и заходил до середины. И с той стороны был бы крест. А откуда же появился опыт? Да все просто. Если вы сделаете все так же, то у вас появится баг с опытом. Вот, из-за этого вам дается опыт. Ну, думаю, в креативе вам незачем, но это можно использовать на своих недругах. Допустим, на его доме. Если же он не запривачен. Берете, делаете такое и пускайте на его дом. Ну, примерно, чтобы было такое расстояние. И потом смотрите и спрашиваете своего друга, где же твой прекрасный дом? Запустим еще одну. Мне очень нравится их пускать. Так, вот. И знаменательный момент. Туда в яму. О, fucking shit. Что же у нас здесь? Вон, видите, опять опыт. Вот этот называется баг. Ну, опыт так добывать нереально долго вы будете, а так... ну, короче, не советую вам использовать этот баг с опытом. Тем более, если вы подойдете слишком быстро, то вам будет очень плохо. Сейчас я покажу вам еще один прикол. Вроде бы он делался как-то так. Где же наш редстоун?
Redstone, блок, динамит. Кстати, динамит нам понадобится. Но сейчас нам нужно найти редстоун. Вот он. Так. И теперь нам нужен рычаг. Так, рычаг. А, это нам тоже надо было. Повторитель. Вот, короче. Вот так вот сюда, вот так делаем. Так, сейчас сделаем домик такой. Так. Вот такой у нас будет домик. У меня почему-то мышка начала делать на 2 блока все время ставить. Напишите в комментах, из-за чего это может быть, кстати. Так. Вот, теперь берем, подключаем. Сейчас сделаем так. Подключаем вот сюда редстоун. И отводим его. Ну, я думаю, здесь хватит. Ставим повторитель. Потом красный факел. Так, нет, не нужен красный факел. Так, а потом бы вроде рычаг. Да, вот. Подключили мы. Потом бросаем сюда красный факел. А теперь текаем. Из-за красной пыли эффект увеличился. И посмотрите, что случилось. А если бы не было красной пыли? Сейчас посмотрим. Даже можно попробовать на воде. Прикольнее будет. Ну ладно, мы сделаем так, как нам надо было. Вот у нас же такое. Ну, сделаем даже больше. Это уже будет чисто без редстоуна, без красной пыли. Вот у нас будет такой домик. Так, потом подсоединяем... мы ж не хотим... Мы будем без редстоуна. Нажимаем. Так. Сейчас возьмем зажигалочку. Так, зажигалочку. Я тебя ищу, ты где? Напишите вот в комментах, чем отличается мод Smart Moving от мода Smart Moving 2, если у кого он есть. Напишите, пожалуйста. Напишите, да? Я думаю, что напишите. А теперь валим. Смотрим. Видите? Как вы думаете, эффект меньше или больше? Сравните с этим и этим. И увидите. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. И ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Пишите в комментариях. И не забудьте написать в комментариях, чем отличается Smart Moving 1 от Smart Moving 2. Все, всем пока, всем спасибо за просмотр. Всем тортик.